what may be the hottest year in history, scientists have recorded radical changes to the permafrost in Antarctica. The Pandora virus, a so-called giant virus with the largest genome size ever recorded. The crabs also display increased aggression, even towards larger predators. A striking new weather anomaly has claimed many coastlines around the world. NASA is examining these clouds to figure out... We've detected large amounts of an organic composite. So far, the sample doesn't match any of the DNA records we've compared it with. We all saw it. Those creatures coming out of the sea on that oil rig. The president has declared a national emergency... It's obvious that what we're dealing with here is a biological weapon. As of today, we are at war. It's taking their minds. I saw them walk right into the sea. Thousands of people. Thousands. The mist is gone, but the city is dead. The roads are broken. You must join one of the havens. Do not attempt to survive on your own. Итак, всем привет, снова с вами Game Dragon, и сегодня у нас начало Phoenix Point. Будем пробовать играть, будем проходить. В общем, интересное дело. Кто не знает, что такое Phoenix Point, я вас отошлю немножко почитать, поискать информацию. В общем, чтобы понимать, главный разработчик игры тот, кто разрабатывал XCOM. Поэтому на самом деле самое лучшее все здесь. Я игру немножечко попробовал, чтобы понимать, о чем будет речь. О чем будем записываться и будем ли мы записываться в принципе. И я вам скажу, я от игры в восторге. Будете ли вы в восторге таком же, как я, посмотрите сами. Но игра стоящая, есть много интересных механик. Ну, в общем, все как мы любим в XCOM. Но только не тот, который последний, а тот, который... Еще тот ранний XCOM, который всего являлся прародителем. Ну и так, начнем. Игра, как вы понимаете, доступна на русском, субтитры на русском, все на русском, вроде бы как, я не проверял, насколько качественно полный перевод, но разработчики обещают русский язык, кроме озвучки. Итак, начинаем новую игру. Ветеран, новичок, герой, выбираем стандартные сложности. Активировать DLC пока их нету, потому что я записываю еще чуть-чуть заранее выхода, и обучение мы с вами тоже пропустим. Итак, начинаем игру. The Phoenix Project was founded on October 24th, 1945. The second war to end all wars was over, but there were those who understood that we could no longer afford to think in terms of nations and empires. For a time, the Phoenix Project successfully navigated the political conflicts of its era. That was our golden age. Phoenix Project operatives scoured the world for clues. We had bases in 24 countries. Even the heavens were not off limits. But out there, on the far side of the moon, began our downfall. The failure of the Phoenix 2 mission exposed us to our enemies in the UN. Stripped of resources and scattered to the winds, we were reduced to a secret, a memory. When the Pandora virus woke up, we should have been the first line of defense. When huge clouds of mist appeared over the sea, when people started vanishing, we should have figured out what was going on. And when those people started coming back, changed, hostile, alien, we should have been ready to fight, but we failed. The ecosystem started to change, imperceptibly at first, then faster and faster. Three factions arose. New Jericho, trying to restore order and purity. Sinedrin, hoping to build a world without hierarchies. And the Disciples of Anu, a new syncretic religion dedicated to adaptation and biological change. At war with the world and at odds with each other, these factions cannot find a way forward. Now the mist is returning and armies are rising from the sea. Without the Phoenix Project, humanity will fall. It's time to rise from the ashes. Итак, мы на нашем главном экране. Как вы поняли, в общем, то, что произошло, мы являемся единственной силой, которая поможет человечеству противостоять новой надвигающейся угрозе из океана.
У нас есть наша база, мы начинаем вот здесь, читайте, почти на Камчатке, на Дальнем Востоке. Почему здесь, я черт его знает, знаю, ну, наверное, потому что поднимается угроза из воды, и Тихий океан, наверное, самый большой, это есть, наверное, большая угроза. То есть, ну, не знаю. Полярной шапки у нас нету, все, видать, растаяло. Вот так выглядит наш глобус, вот, зато Южный полюс есть, но там материк. Можно будет перемещаться по всей карте. Оранжевым кругом у нас обозначен наш радиус действия вот этого вот летательного аппарата. Здесь мы будем передвигаться по карте. Это неизвестные точки, надо исследовать и разведывать. Сверху у нас количество людей, подчинений, техники, наши летательные аппараты, количество складов и их занятое место. Снизу у нас стандартная геоскоп, это наша карта. Базы, вот наша база, значит, состав, личный состав. Исследование, соответственно, у нас исследование, которое... приводят атмосферный анализ. Значит, нам удалось наладить связь с некоторыми из оставшихся метеоспутников. Мы должны использовать их, чтобы оценить объем новой вспышки туманов. Доступна система глобального мониторинга тумана. 6 часов мы ее запускаем. У нас с вами прирост науки 1. Вот. Дальше. Производство. Можем производить всякие разные штуки. Здесь броня, здесь снаряга. Что интересно, перевод написано «момент». Ну, это моментально. Или написали бы «сразу». На одну букву даже меньше было бы. То есть, все, что написано «момент», это производится вот прям моментально. А что написано «время», это, соответственно, требуется затратить время на производство. Вот гранаты, например, у нас с вами требуется 5 часов, 6 штук в наличии, 20 штук в наличии. В общем, пока ничего производить не будем, хотя на самом деле гранаты можем поставить, они понадобятся. Также у нас есть с вами возможность построить машину, которая будет на поле боя с нами. Видите, у нас есть близнецы 5, ракетная турель, скоробей Феникс, разрывной урон 80. В общем, короче, параметров тут валом. И наша Мантикора — это наш корабль, который вместимость 6 единиц людей. Вот это, кстати, людей не вмещает, хотя не написано 4. То есть 4 она может перевозить. То есть, видимо, можно будет по суше ездить. Ну, ладно. Можно также переломать влом. Если у нас есть какие-то материалы, мы их можем переработать. У нас есть 3 ресурса. Это наука, технологии, ресурс для создания высокотехнологичных предметов. У нас есть материалы. Это физические материалы, из чего собирается все, и провиант. Дальше у нас есть с вами производственная мощность и научная мощность. Дальше я уже здесь рассказал. В принципе, Фениксопедия, можете почитать. Здесь очень много всего интересного. Все это сделано очень шикарно, с красивой графикой. Я такие вещи просто обожаю. Поэтому вот я зависал в этих всяких энциклопедиях. Почитать было бы интересно. Также у нас интересная система. Как вы видели, у нас есть 3 фракции, с которыми мы можем... вести дипломатические отношения, но пока у нас никаких контактов с ними нет. Вернемся немножечко на базу. Значит, база классическая, экскомовская. И я вам скажу, что база генерируется рандомная. Я вот смотрю на эту базу, и то, что у меня сгенерировалось первый раз, да, она рандомная, здесь, по-моему, больше ячеек даже есть. Я вам скажу честно, я бы сразу запустил сюда... Здесь медпункт склад. Давайте посмотрим, что у нас есть. Центр подготовки, так. Я бы построил сразу центр подготовки. Только, наверное, вот я центр подготовки поставлю сюда. Все солдаты на базе, даже закрепленные за воздушным судом, восстанавливают 2 очка опыта в час за каждый центр подготовки на территории. Замечательно, мы строим. Дальше, нам надо еще построить, смотрите, пищевой комбинат, это который производит еду. Без еды, видите, у нас расход 5. Если я не буду восстанавливать, в общем, будет все печально. Комбинат позволяет нам выполнять еду для максимального количества людей на базе. Вот эта иконка с количеством баз как бы намекает о том, что у нас будет баз больше, чем одна. И еще, у меня не хватает материалов, к сожалению. Я бы запустил производство в исследовательскую лабораторию. Ну да бог с ним, пока не хватает, полетели наслаждаться. Значит, что есть еще в игре? Это сканирование. Значит, сейчас нам известно 4 точки. Но на карте их на самом деле гораздо больше. Я должен взять и запустить вот такое, называется, просканируйте территорию в поисках точек, которые могут представлять интерес. Сканирование территории. Нажимаю. И если я сниму чуть-чуть с паузы, начнет отсюда расширяться сейчас круг. Давайте мы полетим сюда, нажимаем переместиться.
Вот, почему-то оно... А, вот, не пошло. Видите, я, из места, где я был, ну, будет вот там. Пока мы прилетели, прошло 6 часов, и у нас исследовательский центр нам закончил исследование по атмосферному анализу. Почитайте на паузе, если надо. Доступна система глобального мониторинга тумана, и пойдем в исследование. Архивы Феникса. Исследуем архивы Феникса, пускай. И вот мы сразу видим туман, который распространяется. Значит, ну, а мы продолжаем лететь. Дальше разведать. Теперь мы прилетели на место, нам надо разведать это дело. Значит, мы внутренний огонь. Умма. Убежище последовательный. Анну под названием Умма. Давайте вы сами это почитайте тоже на паузе, а мы сразу в бой ринемся. Или куда мы там? Устраните нашествие мутировавших червей. И начать миссию. Значит, мы попадаем на управление нашим сквадом. У нас сейчас всего 5 человек, максимальный сквад может быть 8, нам надо будет нанимать ребят, посмотрим на их подготовку, у каждого, значит, есть возможность прокачивать скиллы, у нас есть очки опыта солдата, очки уровня, очки опыта и очки опыта Феникса, то есть у нас накапливаются как бы для базы, вот, для тех, кто играл в разные World of Planes и прочие игры, скажу, это типа а-ля премиум валюта, это обычное серебро. Вы можете прокачивать им характеристики, которые стоят тоже каких-то очков, и прокачивать скиллы, которые тоже стоят очков. И так по каждому солдату, у них разные уровни, и я вам даже скажу больше, в какой-то момент вам позволят брать некоторые другие уровни. Например, на 4 уровне вы можете сдублировать класс, ну да, то есть стать мультиклассом. Также есть снаряга, если я сейчас перейду сюда, вернусь на снарягу, у вас есть основной инвентарь, то, что вы быстро достаете, и то, что у вас закреплено где-то там в рюкзаках и прочее. Также у вас есть обременение, то есть насколько перегружен человек, если он сильно перегружен, то ему будет плохо, и он не сможет делать все, что надо. Потом выдадим ему аптечку, по гранате, нет, наверное, снайперу мы выдадим аптечку, а этого граната есть, у штурмовиков есть по гранате, но давайте мы штурмовикам выдавим по аптечке еще сейчас из штурмовиков. Так, и у нас последний тяж, в принципе, всем развернуть отряд. Да, пару слов о окружении. Окружение реально разрушаемое, и можно применять их в тактических целях. Я просто прочел здесь и вспомнил, что надо уточнить и рассказать. Так, мы летим. Вот она наша Валькирия, или какая Мантикора. Нажимаем правую кнопку. Давайте я это пока оставлю. Потом по правой кнопке мыши вы можете это пропускать. И вот наше поле боя. Значит, вот так это выглядит поле боя. Вот это зона эвакуации, если вдруг очень надо свалить. Какая-то гадость уже здесь растет. Так это все выглядит. Смотрите, вот, кстати, жучок. Вот эти вот красные бочечки, видите? Вот, их можно взрывать. Ну и так, давайте будем тактичить. Значит, мы сейчас тяжи. Тяжа у нас девочка. Cam Starn Spain. Не знаю, можно ли их переименовывать или нет. Если можно, будет замечательно. Перемещаемся. У нас есть разные варианты. Стрельба из оружия. Про стрельбу сейчас расскажу отдельно. Это просто вообще отрыв башки. Мне очень понравилось, как это сделано. Пока пропускаем ход. У нас нету очков дополнительных. Так. Вон жучок. А мы пойдем с вами. А мы давайте вот станем вот так. И выберем наблюдение. Значит, наблюдение. Помните, в других играх вы просто выбирали наблюдение, и он переключался в режим. Здесь же нет. Здесь вы должны выбрать, какую зону вы будете прикрывать и какую зону вы будете мониторить. Видите, вот этот конус, такой окрашиваемый в яркий цвет снизу, вот двойной такой полосой, это показывает момент, с которого он будет наблюдать. Вот, например, если это поставлю вот так, конус, он в этом конусе, видите, он будет сюда смотреть. Это у нас кто? Это у нас еще один пехотинец. Давайте его передвинем вот сюда, например, так. Кого-то он заметил. Да, вот, червячка, поэтому он остановился, видите? Еще одного заметил, да? Да, вот он, внимание. Так, ну и мы сюда перемещаемся, и мы ничего делать не можем, потому что у нас недостаточно очков опыта, ой, хождения. Что я могу здесь? Смотрите, я могу подвинуться сюда
и сказать: давай-ка, парень, наблюдай вот эту территорию. Если ты рванешь к этому, то тебя перехватят. Ну и снайперюга у нас ничего не видит. То есть, вроде бы, как бы у него есть знание о том, что у него есть какие-то враги, но видеть он их не может. Но я сейчас покажу про стрельбу. Оцените. Значит, стрельба из оружия. Я перемещаюсь от первого лица. И я могу видеть цели, я могу стрелять, я могу попадать куда хочу. Как вы понимаете, если, например, я сейчас возьму и шваркну только не из винтовки, а из обычного пистолета. Вот видите, зона повреждения. Бам, я промазал. Как вы понимаете, я могу стрельнуть еще раз, потому что из оружия требует меньше. Точка, видите, таким оранжевым чуть подкрашивает. Вот на заборе очень четко видно оранжевое. Это место, куда я потенциально попаду. А вот смотрите, раз. Бабах, оно взорвалось, но червям, по-моему, всем по барабану. Ладно. Сделаем, чтобы он у нас наблюдал. И на этом, в принципе, наш ход закончится. Мы скажем «да». Дадим, пусть они походят. И вот видите, там кто-то сверху у нас еще оказался. Вон он в него стрельнул, но не попал. Мои ребята новички. Оу. Сейчас будет бах. Черт. 20 огненного урона. И вот, кстати, перехват пошел. О, вот этого сняли. Так, а вот на второго тут рассчитано не было. И у них, по-моему, иммунитет у червей к огню. Надо отсюда сейчас валить будет. Прыткие они, зараза. Вот, кстати, разваливаются тут вещи. То, что я говорил, вся территория, она очень такая разрушаемая. Смотрите, когда я двигаюсь, видите такие полоски? Это значит, кого он заметит или кто заметит его. В этой точке вы можете передвинуться, например, вот так, убежать отсюда, чтобы вас сильно не трусило по огню. И давайте, мы ничего не можем. Смотрите, в чем проблема? Почему я не могу хватать очков здоровья? Но, видите, ручки и голова у нашего персонажика повреждены, он не может работать ручками. Если мы, например, на него еще раз нажмем, мы можем увидеть, что у него зараз кровотечение, которое работает на голову, на руку и на руку. То есть зараз он потеряет 30 очков здоровья. Броня осталась целая, видите, а огоньком подпалило внутри брони. Поэтому рука и голова отключена, очки жизни еще немножко остались. Общие очки воли, перемещение, очки жизни падают потихоньку. Повреждение огнем 30 и кровотечение 30. Вот эти статусы все здесь написаны. Что нам надо? Нам надо отвалить куда-нибудь вот сюда и попробовать вот этого парня использовать как доктора. Эй, не то. Вот нажать надо и полечить. Как минимум я стабилизирую его кровотечение. Если я на него посмотрю информацию, видите, я стабилизировал кровотечение. То есть он хотя бы не будет так уж сильно страдать. Хотя стрелять он уже не будет. Все, на сегодняшний момент этот персонаж уже свое отвоевал. Давайте разбираться дальше. Значит, этот у нас сидит, там он стрелять вряд ли будет, хотя можем... Есть у нас один парень. Значит, я могу, смотрите, выбрать, либо он сам стреляет, либо попробовать навестись. Видите, я вижу только тут кусочек, здесь меня закрывает вот этот бетонный кусок. Если я здесь попаду, будет хорошо. Я попал, в принципе. Больше ничего делать не могу, я могу только еще куда-то сместиться, либо ожидание. Так, я нажал ожидание. Вот этот парень, он у нас мощный, у него такой типа пушка, она однозарядная, но я попал. Предпочел бы попробовать бахнуть гранатой, граната их должна накрыть. Отлично, всех троих. Оу, супер. Теперь больше мне делать нечего, кроме как отвалить за угол, либо даже еще за дальний угол. Так, этот у нас может смотреть теперь, наблюдать, прикрывать. Ну и я знаю, снайпер. Снайпер пусть тоже вот прикрывает эту часть подхода к нему. Так, да. Готов. Сейчас бахнет. Вот зараза. Так, там еще кто-то. Смотрите, как они нам тут. Ай, загорелся.
надо отваливать как можно быстрее. Как можно быстрее, это вот аж сюда. Так, он только в огне. Вот огонек скоро пройдет, но ничего страшного. Так, тогда давайте мы... Ой, не туда. Вот, будем прикрывать эту сторону. Обратили внимание, когда я выбрал, вот здесь вот была четкая полоса, здесь было серым закрашено таким немножко. Это значит, что он вот из-за этих ящиков вот эту зону не видит. То есть здесь реально четкие зоны просмотра и обзора, что есть невероятно круто. Так как у меня была одна граната, больше у меня их нету, есть только пушка. Теперь давайте этой пушкой будем вот смотреть сюда. Вот я вам еще раз покажу, смотрите, видите, вот этот ящик. Вот создает преграду. Видите, я не все вижу. Я буду видеть только там, где красным по полу нарисовано. Давайте вот так поставим. Этот пускай смотрит вот сюда. Ага, стоп. Там вот еще один есть. Давайте вот пускай сюда смотрит. Так. И снайперюга. Чтобы он по своим не попал. А попасть они очень даже могут. У них Friendly Fire работает на ура просто. Вот пускай будет так. Пусть они к нам идут, а не я к ним. Они, заразы, иммунные от своего огня. Трое их осталось, да? Вот, видите, этот перестал гореть. И теперь его тоже можно сказать. Смотри-ка ты сюда. Ты пропускаешь. Ты даже гранату кинуть не можешь. Плохо. Так, ты будешь смотреть тоже сюда. Ты у нас смотришь сюда. Сейчас они приползут, никуда они не денутся. Мы по ходам не ограничены. Вот, смотрите. Шварк. Готов. Здесь тоже шварк. Ну, с пистолета, правда, толку от него. Надо было ему винтовку дать. Так, этого тоже шваркнули. И последненький остался. Последненький остался. Мы тоже попробуем его... ну, вот здесь станем сейчас так... На всякий случай. И этот винтовку возьми. И смотри. А вот сюда смотри. Здравствуйте. Мимо, да? Ну, конечно. С пушки по воробьям. Ну, вот этот сейчас должен дать. О, видите, он в забор попал. Забор развалил, но забор создал преграду для него. И теперь надо его валить. Давайте попробуем тяжем его завалить. А будет веселенькое дельце. Бэм. Я представляю, его на атомы, наверное, разорвало. Исчез интерфейс, миссия закончена. У нас есть ранение, повышение уровня, как вы понимаете. И опыт нам всю статистику показали. Если мы будем что-то увозить, какие-то трофеи, у нас, соответственно, будет еще появляться экран с трофеями. Так, в огне ума. Давайте почитаем. Это мы встретили представителя одной из фракций, которая называется Таксиарх Нергал. Это его имя. Это вот этот Канцерион Агну или как-то так. Короче, те, которые веруют в мутации и говорят, что надо от мутации брать. И вообще здесь три фракции. Одна хочет очистить, вторая хочет... мирно сосуществовать двум видам, а эта раса говорит, это не раса, это фракция говорит о том, что надо вообще переродиться, мутировать, и мы вообще давно-давно с вами не мутировали, пора бы уже развиваться, эволюционировать дальше. И вот мы выбираем, хотим мы знать больше или не готовы. Ну давайте мы хотим знать больше. Соответственно, отношения с последователями Ану, проект Феникс 4, провиант плюс 400. Вот мы увидели, что здесь находятся последователи Ану. Мы помогли им, и они теперь показали нам свою базу. Население 19100, если я нажму на нее, информация об убежище. Смотрите, значит, теперь тут хитро. Такого я не помню, во всяком случае, в XCOM-подобных играх последнего времени. Вы в эту фракцию можете вломиться и устроить некоторые рейды, если вы, например, решите... противостоять этой фракции. Жилые районы, электростанции. В общем, где-то можно вваливаться, где-то нет, где-то можно устроить самому рейд. Естественно,
должны ждать определенных результатов своих действий, так? Полетим дальше или полечимся? Я предлагаю полечиться на базу. Переместиться. Исследования новые. Смотрите, у нас появилось вскрытие огненного червя и последователи Ану. Значит, давайте мы возьмем вскрытие огненного червя. Не, давайте вот так, последователи Ану, а потом червя. Вот пускай исследуют. Видите, исследования, кстати, я вернусь сейчас. Они достаточно медленно идут, видите. Надо вот увеличивать вот эти количество поинтов, поэтому я и хотел увеличить и построить количество, увеличить количество лабораторий, построив новые. Вот здесь вот у нас статистика наших персонажиков. 6 человек влазит в этот в мантикору, но мы знаем, что 8 максимальный сквад, но 6 в одну мантикору. Мы пропускаем время, видите, они у нас лечатся, и у нас гранаты, вот производство, и исследование идет. Немножечко сейчас полечимся. Сейчас посмотрим, что у нас происходит. Значит, подготовка. Смотрите, что произошло. У нас есть с вами, вот где он тут, у одного повысился уровень. Вот видите, все первый, а кам у нас стало второй. Соответственно, у меня появилась возможность драчун. Сильные обычные рукопашные атаки наносят на 50 больше урона. Можем взять, оно 10 очков всего стоит. Это хорошая штука, если в близком бою оно вваливает прикладом так, что мало не покажется. И дальше мы можем прокачивать еще его параметры. Я прокачал бы... скорость, ну и вот так как-то, и силу, это было бы правильно, так, в принципе, у нас тут немножечко по здоровью еще момент, выносливость у нас восстановилась, с выносливостью, кстати, интересное здесь решение, значит, выносливость бойцов, на миссии у бойцов выносливость падает, если они попадают под обстрелы, травмы, у них тоже падает выносливость, выносливость напрямую влияет на количество очков движения, и может закончиться так, что ребята в бою просто не смогут ничего делать, им не хватит очков вот этих вот движения на что-либо. Так, разведываем. Разведку проводим. Смотрите, последователи Ану, начат исследовательский проект «Технология мутаций». Синедрион, давайте вот здесь можно посмотреть, это не копировать, вставить из буфера, это... информация о том, что произошло. Синедрион, начат исследовательский проект «Технология нейротоксинного оружия». И последователи Ану, а нет, вот новый Эрихон, начат исследовательский проект технологии нейронных имплантантов. Что я вам хочу сказать? Три расы, каждая со своим технологическим древом. То есть вы не можете на самом деле отсиживаться, ну сколько я понимаю это себе. Я не так много играл в нее, чтобы утверждать на 100%, но... Вы не можете сидеть независимо, хотя, возможно, такая опция тоже есть, я не исключу, разработчики матерые могут и это сделать, чтобы исследовать только свою ветку. Вам надо будет где-то эти технологии либо воровать, либо доставать, либо работать. Так, зайти в Синедрион по-тихому, Fort Mac Fortress, можете почитать, а я продолжу. Дальше. Остановите группу воров, укравших вражеские исследователи. Начать миссию. Тут мы будем воевать, если это воры, то против обычных людей. Что, в принципе, уже хорошо с одной стороны. С другой стороны, они, наверное, с пушками. И вот они мы. Вот сразу видите, как выглядит база, ну, или города Синедриона. Такие технологические ребята. У нас с вами здесь есть этажи. Скроллом можно их двигать туда-сюда. И нам надо где-то на этой карте найти и остановить грабителей. У нас есть тяж. У тяжа есть такая опция. Реактивный прыжок на место в радиусе 20 клеток. Вот нам клетки подсвечиваются. И я могу прыгнуть куда угодно. Я могу развернуться и посмотреть вот сюда, например. Да, ускорение этого дела не нашел, и я уже увидел одного врага. Смотрите, вот он здесь стоит. Походу, это снайпер, судя по значку. И он вот сейчас с пистолетом, но он находится на уровне ниже. Нет, стоп, да, под лестницей, вот. То есть, вот он под лестницей, мы здесь, он нас должен видеть. Ладно, прячемся. А это наш снайпер. Нашему снайперу неплохо бы куда-то задвинуться. Вопрос только куда. Здесь такая конфигурация построек, а у нас ходов не так много, что тебя особо никуда и не спрячешь. Ладно, давайте вот сюда, хотя бы частичное скрытие будет.
Так, и больше ничего. Дальше у нас, назовем их морпехи-штурмовики. Ну, давай сюда хотя бы. Ладно, бог с тобой. Мне бы, конечно, хотелось, чтобы они чуть побыстрее бегали. Ну, то есть просто увеличить скорость отработки. Но, видимо, нам пока не дадут этого дела. Так, и я спрячусь, ну, вот за этот угол. Все, все отходили. Да. Вот, здравствуйте, еще один прибежал. Сейчас по нам стрелять будет, не? Нет, не будет. Так, а вот этот может бахнуть. Ага, ты сюда, я думал, ты в верхнего стрелять будешь, у моего тяжа. Так, третий, вижу. Четвертый. Замечательно. Так, смотрите, прикол в чем? Наш снайпер нифига не видит ни одного, ни второго, ни третьего, ни четвертого. Но, имея возможность предположить, где они находятся, например, если я там примерно вижу или примерно знаю, видите, он там красная, то ли это конец зоны, то ли что, можно, короче, стрелять наугад в невидимого врага. Если вы точно знаете или хотя бы более-менее понимаете, где находится враг, вы можете стрельнуть в него. Вот, смотрите, мы одного увидели. Смотрите, этот один есть, второй вот где-то здесь за деревом прячется. Видите, мы его не видим точно, но он где-то здесь есть. Давайте попробуем его в бошку. Косорукий ты. Косорукий. Так, смотрите, этот двоих видит. Есть шанс, смотрите, за лавку не спрячешься, сюда спрячешься, но видите, это заходит уже за зону его действия. То есть, если он сюда переместится, у него не останется очков движения. То есть, тут вопрос, либо надо прятаться частично вот сюда и попробовать за ними понаблюдать. Просто перехват устроим им. Так, вот этот парень. Этот парень, его можно задвинуть. Или ты девочка? Ты девочка, блин, одни девки у нас сегодня. Так, хорошо, а если тебя поставить, например, вот сюда, ты в нас начнешь стрелять, а я тебя вот сюда поставлю, так? Здесь вот наши мотоциклы всякие будут нам мешаться. Тогда граната. Гранату я тоже не могу, жалко. Ладно. Так, и ты. Тебя вот сюда ставим конкретно. И можем стрельнуть. Вот, а можем, причем, видите, здесь нет какого-то такого явного шанса. То есть, ну, вот там 60 шанс на 18 повреждения, сотня. Но нет такого, как в последнем XCOM'е втором, за что я его не излюбил. При шансе в попадении 65% из 4 выстрелов, 4 промахиваются. Это нифига, ребята, не 65% шанс. Так, хорошо, давайте сделаем так. Этот и этот. Просто если они не будут двигаться, все мои наблюдения за ними будут бесполезны. Да, чуть-чуть попал. Хорошо, хоть чуть-чуть попал. Так, и все, да? Ожидание. Тяж, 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 тяж. Тяж видит всех. Ну что, попробуем? Если в бошку тебе дать. Ух, красавчик. Это, у них, видите, очки воли упали, потому что их ребят начали сносить. Они этого не любят. Да никто не любит, в принципе. Сейчас в меня что-то полетит? Не, затупил. Так, и начал двигаться, ему в спину тут начали стрелять. Ага, попал в меня, смотрите. 23 урона нанес. Так, снайпер, молодой боец, ты хоть в кого-то будешь сегодня стрелять, а? А ну давайте посмотрим, кого мы там видим. Ага, этот за... Так, а где этот? А этот вон там стоит, смотрите. Можем жахнуть туда. Ну так, чисто для приличия. Опа, видите, мне сразу цель обнаружила там, в той стороне. Можем взять пистолетик и вот так вот сказать, ну если что, чтоб чуть-чуть стрельнул, так? У нас есть вот этот паренек. А рука закрыта. И этого парня не видно. Но мы видим, наверное... А где же второй? Интересно, а где второй?
Ага, второй вот там, но мы его, видите, когда мы в первое лицо переключаемся, мы не видим, он закрыт вот этой частью. Поэтому лучше мы будем стрелять в первого. Давайте ему в руку жахнем. И давайте еще раз. Мы можем ему эту руку отстрелить. И тогда он не сможет стрелять. Вот видите, она у него желтая, но, по-моему, желтая еще может двигаться. А вот красная уже ничего не может. Так, интересно, что получится, если ему дать в голову разик? Получится хорошо. Получится очень-очень даже хорошо. Но только со второго раза почему-то он не убил его. Видимо, мы пока еще слабенькие. Так, что здесь мы видим? Мы здесь видим этого. В рука, рука. В ногу давайте. И мы в ногу попали. Нет, не попали. Мы попали в туловище. Так, ну нормально. Тяж, а ну отработай по цели. Да ты только эту видишь, да? А эти для тебя цели. Верни назад прицел. Ага, эти для... Вот, видите? Типа этого вижу, но вот в бортик мешается. То есть я могу как бы по ногам стрельнуть, но не попадаю. А в этого я могу попасть сверху. Вот, сосну снес. Пацана не достал. Веселуха. Кто еще? Этот бедный весь истекает, но сейчас мне лупанет. Ну, хорошо лупанул. 30 урона нанес. О, еще один? А, нет, это тот же. По поводу разрушаемости и создания разных преград на поле боя вы уже оценили фишку. Она очень крутая на самом деле. Действительно, что-то может мешаться, что-то может преграды создавать. Видите, снайпер до сих пор не может из-за столба ни в кого попасть. Вот. Где там этот лазит? Вот где-то лазит, я его не вижу. Здесь тоже понимаю, что противник там, но извините, у нас мешается столб. Давайте сюда переместимся. Из винтовки не постреляю, зато постреляю из пистолета. Так, теперь хотя бы один уже стал виден. Вот, давай тебе в шею. О, не попал. Или попал? А, попал, развалил мотоцикл. И в грудь не попал. Так, хорошо, этим отработаем. Давай уже в голову. Что же вы косые сегодня такие? А, слушайте, что еще забыл сказать? Можно в пушки стрелять. Можно повреждать оружие. Можно убивать... скажем так, можно убивать оружие. То есть вы можете, допустим, хотите... Я не знаю, захватить противника и лишить его там возможности драться. Можете разрушить ему оружие или разрушить броню. И дальше решать вопросы уже немножко другим образом. Все это предусмотрено в игре. И это очень круто на самом деле. Давай, раз. Свободен. Этот умрет сам по себе от кровотечения. А видите, этого вроде бы типа я вижу. Но мне надо переместиться с другой стороны. Тогда я... переместился за колонну с другой стороны и могу шваркнуть теперь сюда. Что-то слабенькое такое, а его далеко находится. Так, мы не этого трогаем, мы вот этого попытаемся еще раз гапнуть. Ну косой ты. Хорошо. Все? Все, видите, этот сдох. Я что-то бросил под себя. А, попали в меня, смотрите, в голову и... Еще раз попал. Да ты посмотри, какой он снайпер с пистолета, а? Иди сюда. Ну, естественно, пистолет хорошо стреляет. С малым количеством экшн-поинтов 4 за раз, если ты не двигался. Замечательно. Сколько меня тут снесли? Мне тут нормально прилетело. Снайпер, молодой боец, иди сюда. Давай, становись. Будем стреляться. Винтовкой ты уже не осилишь, далеко бегал. Давай попробуем тебя сейчас тоже. Пистолетная дуэль. Есть. Оу, oh yeah, мы выполнили миссию. Ну, замечательно, смотрите. Практически все повысили опыт, кроме снайпера. Плохо стрелял, плохо получал опыт.
Так, несчастная земля. Форти Макфортрейс. Это представительница вот этих синедрионов, гражданка Афина. Вы можете почитать, а мы пока продолжим. Так, солидарность не требует оплаты, мы ничего не хотим, отношения с Синедрионом, проект Феникс плюс 9. Ну, замечательно, мы с вами обнаружили две фракции, немножко разобрались, как играть, сделали кое-какие исследования, у нас обратное конструирование Гефест 2. Смотрите, интересно, мы можем обратно разобрать этот Гефест 2 конструкцию. Это лазерный пистолет, урон 50, эффективный радиус 27. Для сравнения, наш пистолет, урон 50, эффективный радиус 18. А у того эффективный радиус, еще раз смотрим, 27. Поэтому они с этим пистолетами так снайперили. Для нашего снайпера, в принципе, был бы неплохое подспорье этот пистолетик. Почти как снайперская винтовка. Но я думаю, на сегодня это все. И так пролетело время моментально. Пишите свои комментарии. Мы вернемся пока на базу и попытаемся немножко полечиться. А увидимся с вами в следующий раз. Не забывайте ставить лайки, подписываться. У вас есть возможность на Patreon зайти. Ссылочка в описании. И поддержать канал материально и морально в том числе. Ну, а вам за это прилетят хорошие плюшки. Всем пока и хорошего настроения. С вами был Game Dragon.